раскрашивать Варю вот такую вот. Да, если вы не смотрели эту серию, обязательно посмотрите. А мы начнем. Я пока не раскрашиваю тут ее с ней волосюшки. Варька-то, она самая хорошая девочка на свете. Но мне не нравится, что у нее все фиолетовые, а я не люблю фиолетовый цвет. Итак, так. Давайте дальше раскрашивать. Скажи что-нибудь, все ты молодец. Ребят, мы сегодня были в бассейне, вот у нас волосы намокли. Ладно, не обращайте на это внимания, а мы будем дальше раскрашивать все по-быстренькому. Нет, мы быстро не будем.